Догорает костер, чья-то жизнь догорает, людям всем на земле суждено умереть. Кто-то будет на небе в обителях рая, а кого-то ждет в озере огненном смерть. Милый друг, непременно уйдешь ты из жизни, не веди со Христом тебя любящий свой. Ты покайся и шествуй в небесной отчизне, чтоб тебя не страшил догоревший костер. Догорает костер, а кому-то хотелось годы жизни напрасно назад повернуть, посвятить, чтобы Бог